Я знову кажу доброго вечора всім глядачам телеканалу Скіфі. В нашій студії вже з'явився новий, новий гість. Це фотограф Стас Дем'яненко. Тож, Стас, привіт. Привіт! Сьогодні ми звичайно будемо говорити з тобою про твою творчість і про фотографію. Взагалом, і мені б дуже дуже було б цікаво, з чого почалось взагалі твоє захоплення фотографії. Моє увлечення фотографії почалося банально і, впрочем, як у всіх. Просто я познайомився з камерою у друзів. Мне понравилось, я ходил, снимал, но когда понял, что брать постоянно камеру у друзей нагло, мне получилось обзаимствовать свою личную камеру. я это было, когда я учился в девятом классе. Я фотографировал все свободное время. Мне было очень интересно. Я снимал постоянно все, что мне хотелось. И сколько ты в, в ЦИМ занимаешься? Вот, практически шесть лет. А сколько тебе сейчас выходит? Я 20. Ну, это для... Если у тебя 26 років ты уже этим занимаешься, это довольно долгий срок. Это все-таки хобби или работа? В зависимости от ситуации, я считаю, что это и то, и то. Я не ставлю это как работа, потому что тогда это меняется лично мое отношение к этому делу. Первые три года я не считаю сильно активно, что я работал, потому что я учился, и у меня больше был приоритет в учебе. А коли поступил в університет, можна сказати, выполнил свою головну цель к 17 годам життя, я вже начал активно фотографировать. Я зараз пропоную тобі і нашим глядачам подивитись роботи, які є, і вже потім ще більш детально про них поговорити. Хорошо. Ми продовжуємо розмову і продовжували і під час того, як дивились фотографії. І мені б дуже хотілося дізнатися про те, на кого ти орієнтувався, поки вчився, чи є в тебе якісь взагалі орієнтири в світі фотографії. Бо з художниками все зрозуміло. Вони приходять і кажуть: Я там люблю далі, чи я там люблю Пікасо, наприклад. А з фотографами трошки складніше, бо ми ніколи не знаємо про іменитих в більшості свої. Мне трудно говорить, на кого я именно ориентировался во время своей учебы, потому что я очень много читал литературы и просто шел по шаблонам, как рекомендовали. А когда уже появился какая-то база знаний, какой-то опыт, к которому я стремился, я начал ориентироваться, смотреть, как делают это люди. Но во время того, как я начал этим интересоваться, очень стал популярен блогинг, видеоблогинг. И очень много фотографов начали вести свои заметки, свои видео со съемок. И я начал смотреть и учиться у них, как это происходит. Я смотрел их фотографии и старался сделать что-то приближенно, но из-за того, что разные уровни у меня и у того фотографа, на которого я смотрел, мы доходили до каких-то своих личных целей. И не получалось чисто копировать что-то, получалось свое. 22 48 02 это номер телефона, за яким вы можете звонить до нашої студії, писать смс вы можете на мобильный номер 095 17 33 895 Тож ми мы ждем на ваши отзывы, долучайтесь до нашей розмови. А все-таки имена про фотографий якихось які которые тебе сейчас я думаю, ты в курсе всего того, что происходит. Ты можешь нам назвати? На меня очень большое впечатление года полтора назад вел Марат Сафин. Это был человек, который очень красиво передавал, у него его задача показать естественный цвет фотографии то есть он ставит перед собой цель что каждая камера имеет свой оттенок цвета то есть она не может передать ту красоту которую показывают и он старается это преподнести людям он вел очень много мастер-классов стримов как добиться естественного цвета и для меня это было очень интересно очень шокировала меня эта информация я начал очень много читать информации книг касаемо э, цвета. Потом по этой же стезе я нашел Евгения Дюжакина. Это фэшн-фотограф московский. Сейчас он очень много снимает для глянца, для журналов. Он тоже старается внести цветовую гармонию. И вот это вот два таких человека, которые они противоположны по стилям, но они очень сильно влияют на меня. Знаешь, до нас очень часто приходят художники, я в них завжди запитую, что важнейшая техника Виконаної роботи, чи якась ідея. От фотографів зазвичай ми дивимося на те, що дуже гарно, технічно все виконано, а на ідею ми якось не звертаємо уваги. Як ти думаєш? В твоїх, принаймні, фотографіях. Есть идея від початку, коли ты хочешь сделать кейс снимок. Да, идея есть, она всегда лежит в любой съемке. Пусть ты даже просто выйти друзей пофотографировать, когда они позвонили мне. Идея есть всегда. Но лично у меня эта идея всегда сходит на нет в 90% случаев. Все идет очень неожиданно во время съемки. Идея всегда есть, она присутствует. Касаемо технической части, это фотоаппарат, там трудно не получить технически идеальный кадр, если ты прочитал инструкцию к ней. Я не художник, то есть фотоаппарат делает всю техническую часть за меня. Мне нужно думать, как это будет выглядеть в кадре, потому что камера сама не покажет то, как это должно быть. Мне нужно построить кадр, выбрать тот, тот ракурс, который будет хорошо выглядеть, выбрать свет. Свет очень важен в фотографии, потому что при палящем солнце невозможно получить качественную картинку. Я тобі зараз пропоную подивитись відео, яке показує, як взагалі відбувається твоя съемка, тому давай подивимось і вже потім повернемось до розмови. Фотограф Стас Демьяненко сегодня с нами в студии. 224802 это номер нашего телефона, куда вы можете звонить. Пишите нам также смс на 095 1733 895. И пока мы с вами дивились видео, виникло питання у нас тут в студии, как сделать правильное светло, про яке ти говорив, Ты уже знаешь какие якісь рекомендации? Рекомендация пришла очень простая. Это использование отражателя на съемке. Все, кто причастен к фото, к видеосъемке, знают, что этот такое. Год назад где-то я купил большой по, относительно по размерам отражатель, это метр на два. И мне пришлось с собой всегда приглашать ассистента, который последние полгода активно со мной работает. И мы стараемся, то есть с отражателем очень трудно плохо сфотографировать, ты всегда можешь контролировать этот цвет. Недавно у меня была съемка, которая получилась из-за того, что из-за опоздания модели мы снимали практически в полумраке. И спас фонарик в телефоне. Навіть так, ну це, це дуже цікаво говорити з людиною, яка цим захоплюється, вона дійсно може дати якісь дієві поради. Щодо команди, ти сказав, що в тебе є асистент. Взагалі, наскільки великі бувають команди у фотографів, і наскільки, наприклад, твоя команда велика? Вообще команда фотографов ⁇ это необъятное количество людей, которые готовят э, процесс съемки. У меня есть канал Fashion, который я смотрю. Там показывают, как эти съемки. То есть там даже есть люди, которые между перерывами, когда фотограф смотрит на камеру, подбегает и поправляет складочки. То есть он может подбегать суть углом, отпарить все как есть. Команда просто громаднейшая. Ну, обычно команда состоит из стилиста, который подбирает одежду, из визажиста, который красит модель, и ассистента, ну и, собственно говоря, фотографа. Если это съемка в студии с большим количеством людей, это помощник по свету, который есть. Ну, это довольно много людей. С кем ты работаешь? С помощником, с визажистом? Сейчас я работаю с талантливым визажистом, с Анастасией Кирпой. Мы работаем с сентября месяца, она очень талантливый человек, и мне нравится с ней работать. Я работаю также с ассистентом Дани, который со мной помогает на съемках. И иногда мне предлагают услуги стилиста, то есть люди, которые просто хотят помочь на съемках, и мне это лично приятно. Я так понимаю, что основу всей твоей деятельности это творчество, то ты намагаешься творчо подходить ты до каждой зйомки, и как уже, возможно, под идею подбираешь модель, чи як це відбувається? Вообще, я скорее подбираю модель, а потом я уже ищу под нее идею, потому что вот сложилось обманчивое мнение у визажиста, что и у человека, что она предлагает макияж, не всем он подходит, и от этого стоит отталкивать. Так же само не каждый фасон одежды подходит. То есть очень часто есть такие пробы, когда находят одежду, примеряют, а оно совершенно не то, что хочется видеть. Ну, це такі якісь дуже речі, я не знаю, це тонкощі, це потрібно напевно знати. моделі, які ти вірніше, яким дівчатам ти не даєш перевагу, чи не особливо не обов'язково дівчатам, бо ми бачили, до речі, на відео хлопців. Не обязательно это девушки. Девушка должна быть красивая, безусловно. Если мы говорим о съемке для портфолио, которая выкладывается на сайт, вообще у каждого фотографа есть отдельно съемки для портфолио и для заказчика. Очень хорошо, когда везет, что заказчик годится для портфолио. Это просто удачный момент, когда такое бывает. Девушки обычно красивая внешность, то есть я фотографирую, у меня нет каких-то определенных параметров для девушки и для парня. Если он мне нравится, я вижу, что он не подходит под мой стиль съемки, я ему приглашаю, предлагаю для съемки, или если он ко мне сам обратится. Я чему запитала, Потому что в часом дуже очень модно стало выбирать девчат с необычной внешностью. Это проглядывается не только там в. Такому в бытовому, можно скажем, назвать ну, вот, так, там в каких-то фотографиях, в проявляется и на подиумах. Да, неоспоримо. Девушки с интересной внешностью сейчас в тренде, это можно так сказать. Ну, этот тренд уже подходит к концу, это уже ушло на какой-то второй план на сегодняшний день, в 2016 году. То есть, вот то, что я видел последнее, этот тренд ушел. Не до конца, но он. Какой-то тренд? Вернулась обычная красота девушки, то есть никаких там сверхинтересной внешности, никаких там неординарных подходов, просто обычная девушка. Фотограф Стас Дем'яненко сьогодні з нами в студії? Звичайно, ми з ним розмовляємо про фотографію, про якісь речі, які можуть бути цікаві не тільки фотографу як професіоналу, а й вам, звичайним глядачам, можливо, тим, хто захоплюється фотографією. І якщо я вже зробила таку підводку до цього, які б ти дав поради? Людям, які хочуть, можливо, зайнятися фотографією, бо є така фішка, що от я хочу зайнятися фотографією, людина йде, бере найдорожчу камеру, потім в неї камера три роки стоїть, і вони не розуміють, чому в неї виходить, ну можливо, якась не така якість, хоча це дуже важко, я не знаю, з сучасною камерою зробити якусь якість. От в неї якось цей процес не йде, І вона так ну ні так, ні, але ж я так розумію, що не тільки в камері справа. Діла не тільки в камері. Мой самий перший совет всім завдається читати інструкцію. Инструкция это то, с чего начинается любое знакомство с любым предметом, с любой электроникой. Самое важное это понять, как работает ваше устройство. Телефон это камера. Камера это очень сложный такой предмет, от которого там очень много факторов, которые зависят друг от друга. И главное понять их логику, их работы. То есть, ну вот лично я сейчас не могу взять сходу чужую камеру и пойти с ней на съемку э -э коммерческая это или для себя, потому что я просто не пойму, как она работает. И из того, что хотелось, не получится поставить перед собой эту цель и ее выполнить. То есть, ну, это как, я думаю, что с фарбами и пензлями в художника, когда обязательно нужно иметь свое. Да, обязательно нужно иметь свое, или у меня есть такие на примере знакомые, которые не имеют своего в других городах, они берут в аренду, но они берут определенный тип камеры и определенный объектив, к которому привыкли. И каким ты жанром у своей работе не даешь привагу? Я так понимаю, что это все как-то делается на жанре, но ну мне, я как леди не до то справа не мая, дуже важку Вообще жанры, они, их очень мало. То есть они делятся на портретную съемку, на свадебную съемку, архитектурную, пейзажную, еду, фуд фотографер, как сейчас это популярно. А вот уже портретная съемка делится на разное. То есть это может быть фэшн, это может быть семейная съемка, это может быть бьюти съемка портретов для глянца. Я хочу з тобой поговорить про таку річ дуже важную у сучасній фотографії, як постобробка. Бо те, що ми бачимо на, оць, на цьому екрані фотопраці, це ж взагалі не те, що ми бачимо потім як готова робота, в які этапы в собі включає і чи потрібна постобробка. В даний момент то есть спустя 6 лет практически как я снимаю фотографію, которая получается у меня на камере, если это та, которую я хочу, она не отличается от того, что лежит в социальных сетях у меня. Если это цвета гармоничны друг к другу, то, что вот добиваются сейчас современные фотографы, она такой и остается. Есть обработка лица, есть какие-то мелкие детали, то есть там мусор, который лежит на заднем плане, мы его убираем, конечно, после обработки. А так вот, если не стоит никакой задачи там специально затонировать какой-то кадр и все, просто подбирается на глаз, то есть если уже он наметан... Но самая важная такая проблема и цель, которая стоит, это чтобы на всех экранах оно выглядело одинаково. Потому что я сижу дома с профессиональным экраном, и я вижу те цвета, которые я должен видеть. Но люди в большинстве случаев не видят этих цветов, и я не знаю, что они видят на своих экранах. Вот столько нюансов есть у работе с участием фотографа. Я вам сейчас пропоную еще посмотреть работы Стаса, и мы повернемся до студии сразу. Фотограф Стас Дем'яненко сьогодні з нами в студії. Ми щойно дивились його фото, Долучайтесь до нашої розмови. 22 48 02 номер студії 095 17 33 895, мобільний номер, коли ви можете писати смс-ки. Ви зараз бачите ці номери телефонів на екрані. Тож я вас запрошу приєднатись до нашої розмови. І мені б хотілося з тобою поговорити про те, звідки ти дізнаєшся якісь нові тенденції, звідки черпаєш свої знання. Я я. Насколько я правильно понимаю, книжки по фотографии, они трошки становятся неактуальными, и какие-то интернет-ресурсы выходят на первые планы? Я бы не сказал, что книжки по фотографии стоят неактуальными, просто из-за ситуации сейчас в стране, книжка по фотографии стоит 500-600 гривен, то есть стартовая цена такой книги. И она непозволительная роскошь, можно так сказать, сейчас. Интернет-ресурсы, конечно, выходят на первый план, но там всегда важно смотреть качество, потому что может любой фотограф-самоучка сесть и написать, как он это видит, и многие это примут как за правильность, и они начнут работать по вот этому шаблону, который он указал. То есть там еще важно определить то, что, ну, на свой опыт, что правильно, а что нет. Какие сейчас тенденции у свете фотографии, что популярно и что выходит, я думаю, что в этом 2016 на первый план? Очень трудно мне сказать именно, что популярно, потому что все зависит от региона, в котором проходят съемки, от, от моделей, от видения визажистов, стилистов, фотографов. То есть каждый диктует свои правила. То есть если это какой-то свежий взгляд, он, конечно, бросается в глаза, это становится сразу интересно. Но в том, что я снимаю, всегда первостепенно правила диктуют стилисты и визажисты. То есть ты, я так понимаю, не даешь такие, это называется, здається, фэшн-съемка. Так, Хух, як це все цікаво і дуже багато інформації. І я хотіла б з тобой поговорить, напевно, про те, чого б ти хотів у майбутньому досягти, саме в плані фотографії, чи ти пов'язуєш. Я розумію, що тобі зараз 20 років, ти молода людина, і хотілося б дізнатися, ти плануєш цим далі пов'язувати життя, чи це все-таки залишиться більш хобби? Да, я планирую с этим дальше связать свою жизнь, мне это интересно этим заниматься, потому что я вижу в этом лично для себя какой-то стимул, интерес, это мое хобби, и я хочу с этим связать жизнь. Ну а там ситуация покажет, как дальше будет. Давай с тобой снова повернемся до порад нашим телеглядачам. И давай выделим основные кроки для людини, которая все-таки вирішила заняться фотографией. Что бы ты им рады сделать, там, по-перше, по, по другому по-третье? Ну, самое первое, это постоянно снимать. То есть опыт приходит, как я видел стату одного известного фотографа, настоящий шедевр получается после 20-тысячного кадра. То есть, когда вы, я это ощутил на себе, когда я переступил эту ступень на первой камере, я понял, что надо что-то менять и учиться чему-то новому. И я начал очень много штудировать. Второй мой совет, который я бы дал, это не, не обращать внимания на критику в первой а просто снимать для себя и смотреть, и стараться к чему-то стремиться. И третье, наверное, важно это ставить перед собой какие-то цели. То есть, увидели фотографа или какую-то съемку, поставили цель, сделали. Старайтесь доходить до этого уровня. Тобто, ти навіть радиш брати якусь фотографію за еталон і намагатись в ну на якихось перших моментах досягти такого ж схожого результату. Да, фотографія як еталон має своє місце, то є есть, есть, ти смотриш на обработку лица, на компоновку кадру, ти хочеш кого-то покопі, а далі стиль виробляється свій сам постійно. Ну, я розумію, що я наскільки я правильно розумію, що навіть якщо ти будеш копіювати якусь чиюсь роботу, в тебе вийде щось своє. Да, всегда получается что-то свое, очень трудно скопировать подчистую, то есть стопроцентная схожести не получится никогда. Я тебе дякую, бажаю тебе действительно успехи в твоей справе, моя надеюсь, что в тебе все выйдет и ты достигнешь всех целей, которые ты себе поставил. Спасибо.